Ченгмай, Это всем советую. Ченгмай обязательно надо ехать. Если вы э, хотите там какой-то, ну, хотя бы какой-то уже трекинг, какой-то там возможный э, пройти, то надо все равно ехать на север, потому что там гористая местность. И э, вы попадаете на север стопудово через Чангмай. Это тоже такой вот э, северный хаб, как Бангкок для всей Азии. как Ченгмай, это такое место соединения и дорог куда угодно на, на север город несколько миллионов населения, и там э, в этом городе есть, кроме ну, такой небольшой исторической части, есть э, обалденный зоопарк. Он примерно как Сингапурский зоопарк, такой один из самых классных в мире. Все животные в естественных условиях, клеток практически нигде нет, они э, прямо вот между вами и там сиграми, вами, и, практически ничего нету. Такой вот э, ну, пусты, а зон, то и там вот тигр сидит. Ну, на самом деле, за газоном там еще такой ров, через который он вроде бы как не перепрыгнет, хотя, да, ну, мне кажется, что ничего не отберет. И вот все эти животные вокруг, там, допустим, птицы, фазаны, павлины, они вообще под ногами там, ходят, вертятся. Вот, все мелкие животные, они рядом с туристами с отдыхающими. В всего у нас вот 3 доллара человек, и может перейти все в зоопарк. Вот, и у них есть еще э, отдельный вход э, посмотреть на панду, потому что панда осталась в мире очень мало, кто знает, сколько бан осталось. Ладно. Сколько? Тысяч? Тысяча. На самом деле, я думаю, что бан вообще там что-то там, если то, что не считается. Оказывается, их там 3000. В Википедии у них написано зарплата 3000, в Википедии поставить 1900. Ну, это процентам, когда не пересчитывает. Вот. Они находятся, живут и панды только в Китае, где-то возле Тибета. Вот. И в зоопарках мира их около 50 штук, в разных зоопарках. и все знают, в каких какие панды есть. Это вот искусственно рожденная панда в Чанмайском майском зоопарке или там три модуля. Да? И причем Китай их не продает зоопаркам, а дает в аренду. То да. есть все, все панды в мире принадлежат Китаю. Ну, потому что такого Китая не будет. Они очень такие забавные клевые, если едете в Таиланд, столько договора платите 3 доллара идите с этим пан. И там, э, что интересно, рядом с панами за 3 доллара есть такой мега супер э, такая комната, такой интертеймент за 5 долларов называется Snow Room. Заходите туда, пани, 5, да, платите 5 долларов, у вас одевают шапку, куртку, ну, там, штаны лыжные, и вы заходите туда, и там такая комната, как аудитория, в, в снегу. Может нам смешно, но реально эти люди снега не видят вообще они не знают, что это снег это интересно. Мы же за пятого попадали такие сами. Вам понравилось? А? Нет, мы в снег не смотрели. Я так представляю, что это мы туда не хотим Панда понравилась уже. Они такие забавные, что надо, надо сходить тигры везде, львы в зоопарках почему-то белая, вот с таких, ну, ну желтых полосочек, там, как мы привыкли видеть, там они видели только один раз. Нет, там есть выделили. такие Это, это какой вот, это, а это какой-то альбинос? А? Ну, нет, вот в этом топор, топор. зоопарке, если на Фурцем зоопарке везде, везде. Нет, вот в Чингмайе в зоопарке там были и рыжие были. А это, это какой-то там... Не это какой-то там... Три штуки. Три штуки. я не помню. Из Ченмая мы поехали, дальше я тут буду, буду ускоряться, там уже там без деталей, как мы ездили, поехали еще дальше на север, путешествовать уже там, в надежде какие-то не пройти. И там мы такие покатались на слонах, и вышло так, что чем севернее делать, тем оно там все дешевле, проще, доступнее, интереснее, там, чем ближе к горам. Мы такие нашли трекинг на слонах э, с купанием, Это такое тоже интересное времяпрепровождение на трюфтоном животном, таком, э, походить, потом покупаться, когда он начинает заваливаться лавр, э, э, в лаву в воду, ну, Речка в течением таким большим и э, погонщик делает вид, что все страшно и этот слон э, неуправляемый вот падает, что делать, непонятно начинает клеить дурачка, что он не понимает, это как это слово Оля, Коля, ремарка, врач из Москвы говорит, что с точки зрения паразитов на можно очень получить на купание со словами. Это вот это вот рыбка, как я говорил, у них вот пруд, допустим, там посреди посреди Вот. И куча рыб. Продают еду, можно

вот, э, кто не катался на слонах, то один раз рекомендую. И на слонах тоже ездить знает, обязательно, обязательно с купанием. И не больше, чем один час. Потому что на самом да. деле... Конечно, на самом деле питание на, на слонах, э, очень интересно, но вот если съесть на слонах, то вот сидели прямо-прямо на шкуре его, то там от шкуры все двинулись, все эти мышцы, и оно так уже через 10 лет минут так натирает, что так сказать, что он здесь И мы И мы пришли с этим слоном, и он, получается, завалился. Мы такие в потому что такое? говорит, I can't, I can't understand. Elephant is Наклеить okay, дурачка начал, а потом Три там эти палочки. А он палочкой там по другому почесал, yeah, заваливается, yeah. потом по другим почесал, там что-то хлопотом. Ну, well, да, можно даже да, делать да. родео. Северный Чернбай находится, ну на самом деле про эти городки, про эти места вам все всегда расскажут в котором я потому что большинство прошел, вот, и там будет написано. Городок сам по себе очень интересен не теми экскурсиями, которые, про которые я там рассказываю, а вот, сам по себе вот, как он такой сложенный, в маленьких Франциях, в, в черте где находится очень труднодоступный, ну, там, такая серпантинная дорога по хребтам, где вы идут, и похоже на такой маленький европейский городочек. И магазинчики очень клевая архитектура европейская, и люди приветливые. Но всегда тайцы, когда тайцы китайцы, там очень приятно. У них есть еще такое интересное природное образование, это каньон. Вот это вот такие гребни из песка, метров по 30-40, очень острые. И вот таким гребнем можно, ну, вот только здесь есть, как появились непонятно, ну почему только здесь не вот появились куча, куча таких интересных интересных местных людей вот в таких вот бамбуковых стаканчиках продают чай это кусок бамбука, здесь не вырезают название города, там, вот, на парень и какое-то пожелание на тайском языке вот, они вырезают и наливают сюда чай, горячий чай миксуют его, там рассказывают всякие неболицы нету но это чай и дают там попробовать стоит там это что-то долг вместе со стаканчиком Поверясь, да? по крайней мере он сказал что тут не килл хочется верить что тут не килл это просто попу срезан там разные да? варианты, там посмотреть бамбук, какой твердый материал делать из него все, что попало, и дом, и мост, и чашки, все, что вы можете делать, очень практически хороший материал. Вот. Дальше мы поехали севернее, мы вернулись из Пая в Чангмай, поехали в Чанграй, это в сторону Золотого Треугольника, печально известного. Видели там где-то дворцы, которые... Вот этому дворцу, допустим, 40 лет всего. Несколько лет назад построили такой пополненный здоровый дворец из, из белой глины украшенной и маленькими стекляшками. Он, когда светит солнце, он начинает светиться, искриться. Ну, на фотках я не увидел того, что вот, увидел, когда, когда был там. Потому что э, он вообще сам, сам очень необычный. и э, Явно не древняя постройка. Ну, древним он не выглядит очень-очень такой, э, как как, как снежный. Может быть, они так снег представляют а сделают такой снежный дворец. Э, Почему-то они фанаты таких вот чужих хищников. И там очень много ну, и целые магазины, которые продают статуи таких, человеческих ростов больше. Вот возле этого храма а, была различка, что иностранцам, без сопровождающего местного гида, внутрь храма вход запрещен. Там местные гиды написали. Местные да, гиды. Это на самом деле самая Таиланда. Вот за этой речкой мы идем. Потом мы поехали из Таиланда в город, в городок китайской деревни, которая называется Майя Вот. Это китайская деревня, которая печально известна еще 15 лет назад, нам было печально известно тем, что они выращивали кучу опиума. А, Чуть -чуть. Вот если Бирма сейчас незаконно выращивает опиум, то еще 15 лет назад Таиланд был ну, в топ-10 из тех, кто тоже незаконно выращивает опиум. И как бы ничего не могли сделать, ничего правительство не могло с ним сделать, но потом они предложили очень хорошие условия. Если вы будете выращивать чайную, то там, у вас будет налоговое поступление раз, там, потом у вас ну, короче, все официально, все очень классно, субсидии дают, все государство будет спонсироваться, финансироваться. В общем, главное, чтобы мы не, не, не выращивали.